14 мая царское величество изволил сойти на острова и усмотрел в небе орла парящего. Взяв у солдата багинет, вырезал два дерна, положил крестообразно и изволил говорить: «На месте сем будет церковь во имя верховных апостолов Петра и Павла». Полночных стран краса и дива, из тьмы лесов, из топи блат вознесся пышно, горделиво, в гранит оделся Нева, мосты повисли над водами, темно-зелеными садами ее накрылись острова. Летели четыре молодые за чудом, одежда роскошью блестели, а лица свежей красотой. Усталый из толпы я скрылся, и жаркую склоня голову, к окну в раздумье прислонился и загляделся на него. Клокочей клубясь, и вдруг, как зверь стервенясь, на город кинулась. Пред нею все побежало, все вокруг вдруг опустело. Воды вдруг втекли в подземные подвалы, к решеткам хлынули каналы. И всплыл Петрополь, как тритон, по пояс в воду погружен. Тише, ораторы, ваше слово!
товарищ Маузер. Довольно жить законом, данным Адамом и Евой. Клячу историю в законе левой, левой, левой! Каравеллы крылатые проплывают Петроград. И горит на ордянном диске ангел твой на обелиске, словно солнце младший.
Ночи небо под ногами. В лужах разлетаются птицы с облаками. Осень я на